Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Верховная Рада назначила Степана Полторака министром обороны. За проголосовало 245 депутатов. Другим голосованием парламентарии поддержали отставку Валерия Гелитея с должности главы оборонного ведомства. После голосования Степан Полторак принял присягу на верность украинскому народу. Перед новым министром президент Петр Порошенко поставил ряд важных задач. Поставил ему завдання, створить вертужную Поставили ему задачу сделать мощную систему обороны Украины, перестроить систему обеспечения и логистику войск, в том числе и с учетом положительного опыта Национальной гвардии Украины. На кардинально другом уровне стоят сейчас вопросы международного сотрудничества, включая военно-техническую и военную кооперацию с нашими партнерами. Странами НАТО, Евросоюзом, Соединенными Штатами Америки, Канадой и другими. С полученными Штатами Америки, Канадой и другими. Новоназначенный глава Минобороны Степан Полторак в свою очередь отметил, он четко понимает, что нужно делать на новой должности и какая ответственность на него возложена. Украина потребует мэру. Украина нуждается в мире. Гарантом может быть только современные, хорошо подготовленные, мобильные и хорошо оснащенные вооруженные силы Украины. Я четко понимаю и знаю, что необходимо делать. Для этого мне нужно... Время, ваша поддержка и помощь. Ваша поддержка и допомога. И вот краткая информация о новом главе оборонного ведомства. Полторак Степан Тимофеевич родился 11 февраля 1965 года в селе Веселая долина Тарутинского района Одесской области. На воинской службе с августа 1983 года. В 1987 закончил Орджоникидзевское высшее военное командное училище МВД СССР. В 1997 – Военную академию вооруженных сил Украины. Службу проходил на должностях командира взвода, роты, начальника штаба батальона, командира батальона, пол Бригады. С должности начальника управления боевой и специальной подготовки внутренних войск МВД Украины в марте 2002 года назначен начальником Академии внутренних войск МВД Украины. Указом президента Украины от 28 февраля 2014 года получил должность начальника Главного управления командующего внутренних войск МВД Украины. 15 апреля 2014 года постановлением Верховной Рады назначен командующим Национальной гвардии Украины. Верховная Рада приняла антикоррупционный пакет законов, который состоит из пяти документов. В частности, проголосована антикоррупционная стратегия на три года. Создано Национальное бюро, следственный орган, который будет расследовать факты взяточничества в высших эшелонах власти. Также согласно принятым инициативам, правительство откроет Госреестр недвижимости и обяжет все украинские компании открыть информацию о реальных собственниках. Этими законами мы сделаем несколько шагов вперед в борьбе с коррупцией. Так в Украине будет введена процедура электронного декларирования всех доходов и расходов государственных служащих, судей и прокуроров. В Украине также будет введена процедура мониторинга жизни каждого государственного служащего и того, что он написал в декларации. После неудачных попыток народных депутатов проголосовать за включение в повестку дня проекта закона о признании УПА воюющей стороной во Второй мировой войне, под здание парламента пришла группа неизвестных лиц в балаклавах. Они бросали дымовые шашки и применяли слезоточивый газ. Впоследствии между агрессивно настроенными молодыми людьми и милицией завязалась драка. Неизвестные начали забрасывать стражи порядка дымовыми шашками и взрывными пакетами, а затем бить силовиков цепями и палками. В результате сегодняшних столкновений в Рады пострадали 15 милиционеров, задержано 50 правонарушителей. Об этом сообщает советник министра МВД Антон Геращенко. Милиция была вынуждена применить силу в рамках предусмотренных законом полномочий. День защитника Украины будет отмечаться ежегодно 14 октября. Соответствующий указ подписал президент Украины Петр Порошенко, и он уже опубликован на его сайте. В документе говорится, что это сделано с целью чествования мужества и героизма защитников независимости и территориальной целостности Украины, военных традиций и побед украинского народа, содействия дальнейшему укреплению патриотического духа в обществе. В то же время указ, устанавливающий Днем защитника Отечества 23 февраля, признан утратившим силу. Петр Порошенко что день 14 октября, который ранее был праздником запорожских казаков, станет одним из главных праздников в календаре Новой Украины, как известно, сегодня отмечается Покрова Пресвятой Богородицы, а также День Украинского казачества, кроме того, 72-я годовщина создания УПА. Порошенко и Меркель в преддверии саммита в Милане договорились о будущих встречах. Президент Украины и канцлер Германии обусловились об этом в телефонном разговоре. Они договорились о переговорах в двух и многосторонних форматах. Петр Порошенко также проинформировал немецкого политика о принятых Верховной Радой важных законах, которые приближают Украину к европейским стандартам. Он также поблагодарил канцлера за предоставление Германии гуманитарной помощи и поддержку Украины для установления мира, преодоления вызовов в экономической и энергетической сферах и проведение реформ. За минувшие сутки в зоне проведения АТО на востоке Украины погибло семь украинских военнослужащих. Шестеро из них подорвались на минах и растяжках, установленных террористами. Об этом сообщил спикер информцентра СНБО Андрей Лысенко. По его словам, за прошедшие сутки масштабных боевых столкновений между силами АТО и террористами не зафиксировано. Активность боевиков сконцентрирована вблизи Донецкого аэропорта, города Счастья и под Дебальцево. На отдельных, порушивать... на отдельных участках террористы продолжают нарушать режим прекращения огня и обстреливать наши позиции. В частности, из установок Град были обстреляны позиции сил АТО в населенных пунктах Пески, Камуна, Тоненькая, Альховатка в Донецкой области и поселок Чернухина в Луганской области. Также вчера наши военные успешно отбили штурмы аэропорта и атаку на позиции в районе села Смелая Луганской области. Вблизи Бахмутки в Луганской области идет бой. Об этом сообщает глава областной госадминистрации Геннадий Москаль. По его данным, боевики напали на 31 и 32 блокпосты нацгвардии, которые штурмовали накануне. Бой продолжается и в эти минуты. Подожжены украинские БТР и боевая машина пехоты. Связь с блокпостами потеряна. Туда направлено подкрепление регулярных вооруженных сил и нацгвардии. По словам главы Луганской ОГА, все переговоры с боевиками о прекращении огня безрезультатны. Террористы на Покрову готовят провокации с обстрелом церквей в Донецкой и Луганской областях. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Темчук. По его словам, боевики и российские наемники распространяют лживую информацию о том, что украинская армия в христианский праздник якобы собирается наносить арт-удары по церквям в зоне конфликта. В связи с этим не исключены вооруженные провокации со стороны боевиков под видом сил АТО, отметил военный эксперт. Евросоюз планирует пересмотреть санкции против России в конце октября. В ЕС говорят, что отмена ограничительных мер зависит от ситуации в Украине. Основными факторами для еврокомиссаров послужат действия России на востоке Украины. ЕС активно призывает Кремль вывести войска с территории Донбасса и перестать пособничать пророссийским боевикам. Еврокомиссары примут решение о возможном частичном или полном отзыве санкций. Ранее Берлин отказался их смягчить в отношении России. Посты Евросоюза также высказали за сохранение санкций. Напомню, ограничения против России за ситуации в Украине ввели США, Европейский Союз, Австралия, Канада и Япония. Они коснулись различных сфер экономики и прав частных лиц. Рассматриваем введенные Евросоюзом рестрикции как неправомерные действия, не способствующие ни де деэскалации конфликта, ни защите прав населения Украины. И, само собой, мы не собираемся обсуждать некие критерии снятия санкций. Кто их ввел, тот их и должен отменять, а выполнять чьи-то притянутые за уши требования мы не собираемся. Международная финансовая корпорация поддержит реформы в Украине конкретными проектами. Об этом заявили в Минфине по итогам встречи министра финансов Украины Александра Шлопака с руководством компании в Вашингтоне. В рамках встречи также обсуждался вопрос увеличения объема помощи по программе многосекторного займа на политику развития. Это позволило бы получить Украине до конца года дополнительно 250 миллионов долларов. Украинская делегация смогла договориться об определенной координации подходов Европейской комиссии и МВФ. Это, в свою очередь, ускорит поступление следующих траншей помощи от ЕС общим объемом 760 миллионов евро. Напомню, Международная финансовая корпорация входит в структуру Всемирного банка. Цель института – обеспечение инвестиций в развивающиеся страны. Организация Объединенных Наций решила увеличить объем помощи на восстановление Донбасса. Об этом заявила заместитель постоянного представителя программы развития ООН в Украине Инита Паулович. Как отмечается в сообщении, размер помощи организации в рамках проекта «Местное развитие, ориентированное на громаду», составит более 700 тысяч долларов. На мнение представителей ООН повлияла тяжелая ситуация на Донбассе. Они пришли к выводу, что восстановление региона и поддержка людей должна быть более основательной. В Харькове собирают мод модульные дома для временных переселенцев с востока Украины. Финансирование и технологии были переданы правительством Германии. Первый образец временного жилья на четыре семьи планируют закончить сегодня. Также на вторник запланирован визит в Харьков федерального министра экономического сотрудничества Германии. При этом переселенцам передадут дополнительную гуманитарную помощь. Строительство комплекса временного жилья планируют закончить до конца месяца. Городские власти надеются расселить в таких домах около 400 переселенцев. Они и не выпускают тепло, но и не запускают холод. Это основная их, в задача. Отапливаются они электричеством, то есть электрическими конвекторами. То есть они должны отопить домик, а сэндвич панели это тепло не выпустит. И далее информация о мировых и украинских индексах, а также ценах на энергоносители. До встречи.